Здравствуйте! Тема сегодня – инструкция по лечению заболеваний сердца, артериальной гипертензией, зизифусами настоящими. Зизифус – мавританский, латинский язык, зизифус Мауритана. Или зизифус – настоящий, латинский язык, зизифус Зюжуба. Английский язык, зизифус Муритяна. И китайский язык индузал. Синоним жида, грудная ягода, китайский финик, красный финик, Крестов терновник, жужуб, жужуба, унаби. Обыкновенная, ююба китайская, цао, чапышник. Зизифус – настоящий вид колючих листопадных кустарников или деревьев из рода цветочных растений зизифус, относящегося к семейству крушиновых. Род включается в себя около 50 видов. Из них зизифус настоящий, самый известный и широко распространенный, но также заслуживают упоминания зизифус мавританский. Зизифус лотос, он же унаби, африканское или лотосовое дерево. И зизифус колючий или Христов терн. Родиной зизифуса настоящего является Китай, а конкретнее местность в нижнем и среднем течении реки Хуанхэ. В диком виде зизифус произрастает в Малой и Средней Азии, в Гималаях, на Кавказе и в Японии. Для произрастания унаби предпочитает сухие склоны гор. Зизифус настоящий культивируется во многих странах мира как полезное засухоустойчивое растение. Так, в США растение было заведено в середине XIX века и прижилось в Северной Каролине. В Россию зизифус завезли во времена СССР. До сих пор плоды успешно выращивают в Краснодарском
крае. В Китае плантации зизифуса настоящего занимают более 200 тысяч гектаров. И являются третьими по величине после яблочневых и цитрусовых садов. В Европе зизифус стал широко известен где-то с начала XIX века. О нем писал знаменитый английский путешественник сэр Ричард Бекон. Он попробовал унаби во время своего легендарного паломничества в Мекку и нашел фрукт, похожим на тухлую сливу, незрелую вишню и безвкусное яблоко. Видимо, сэру Ричарду подсунули испорченный китайский финик, так как на самом деле унаби обладают хоть в плотной, но складкой, иногда с легкой кислинкой мягкостью. Возможно, именно из-за отзывов Бекона унаби долгое время был не настолько популярен среди европейцев, насколько он заслуживает. О пользе зизифуса стало известно гораздо позднее, на волне всеобщего увлечения различными восточными практиками и традиционной медициной. Гораздо больше повезло древесине унаби. Умельцы быстро оценили ее уникальные свойства. Так, на всемирных выставках долгое время блистал мебельщик из Флоренции Луиджи Фруллини. Этот искусный резчик по дереву предпочитал браться за основу для своих шедевров именно древесину зизифуса. Зизифус – настоящий кустарник или небольшое листопадное дерево с мелкими зеленовато-белыми цветами и небольшими сочными мясистыми плодами, похожими на финики. Растение обладает антибактериальным, седативным, антисептическим, противовоспалительным, мочегонным и легким слабительным действием, а также кардиотоническим, антиоксидантными
иммуностимулирующими и гипотензивными свойствами. Зизифус настоящий не является фармакопейным растением и не числится в государственном реестре лекарственных средств РФ. Официальная медицина не использует зизифус, однако его плоды и семена являются сырьем для производства биологически активных добавок. Клинические исследования показали, что зизифус обладает ноотропными и нейропротекторными свойствами и в разной степени эффективен в качестве слабительного, иммуностимулирующего, антиоксидантного, гипотензивного, антибактериального и противовоспалительного средства. Химический состав. Плоды зизифуса содержат до 10% дубильных веществ, флавоновые гликозиды и флавоноиды, смолы, кумарины до 2,5% органических кислот, среди которых преимущество отдается яблочной, винной и янтарной кислоте, фолиевую кислоту, зизипивновую кислоту до 30% сахаров. В витаминно-минеральном составе зизифуса основная доля приходится на витамин С, но также в достаточном количестве обнаружены витамины В1, В2, В5, К, Р, активные соединения, каротиноиды, калий, кальций, фосфор, магний и железо. 3,7% состава плодов приходится на жирное масло. В листьях унаби найдены сахара, флавоновые гликозиды, органические кислоты, дубильные вещества, сапонины, слизи, а также витамины С, А и некоторые витамины группы В. Тритерпеновый гликозид зизипин, содержащийся в листьях, ответственен за их способность модифицировать вкус пищи. Он на время отключает восприятие сладкого вкуса, но никак не влияет на способность ощущать горечь
кислоту и соль. Кора и корни зизифуса содержат дубильные вещества, бетулиновую кислоту, а также следовое количество алкалоидов, кумаринов и гликозидов. Фармакологические свойства. Зизифус, его полезные свойства и противопоказания на волне интереса ученых к натуральным источникам лекарственного сырья стали предметом ряда клинических исследований. Было обнаружено, что плоды растения оказывают легкое слабительное действие, эффективны против жентухи, новорожденных, обладают нейропротекторным и ноотропным действием. Наличие в унаби 8 флавоноидов, особенно спинозина и свертища, обладающих седативными свойствами, объясняют эффективность плодов в качестве средства от стресса и бессонницы. Зизифус настоящий способен понижать артериальное давление, правда, не экстренно. При длительном приеме плоды полезны людям с заболеваниями сердца и артериальной гипертензией. Опыты на крысах доказали, что плоды способны помочь организму справиться с окислительным стрессом. Пектин, содержащий в плодах унаби, способствует выведению из организма солей различных металлов, меди, свинца, ртути, бактериальных токсинов и радиоактивных изотопов. За счет содержания слизей в плодах отвары из плодов зизифуса полезны при лечении ангин. Аскорбиновая кислота делает листья и плоды зизифуса полезными для укрепления иммунитета, способствует регенерации тканей. Противопоказания и побочные действия. Зизифус имеет ряд противопоказаний. Его не следует употреблять, если вы беременны или у вас пониженное давление. Вред зизифуса для гипотоников объясняется выраженным гипотензивным действием растения. Не исключены и индивидуальные аллергические реакции на унаби.
применение в народной медицине. Полезные свойства зизифуса настоящего широко применяются в народной медицине. Свежие спелые плоды растения полезны при запорах. При этом незрелые, наоборот, борются с диареей. Богатые клетчатые фрукты способствуют похудению, потере веса, имеют мочегонный эффект. Плоды рекомендуют есть кормящим для стимуляции лактации, но не стоит их употреблять беременным. Полезны китайские финики и при гипертонии. Они положительно влияют на иммунную систему, укрепляя ее. Регулярное употребление унаби помогает от анемии. Плоды восстанавливают нормальный состав крови. Вот это зизифус. Вот. Зизифус. У зизифуса существенного полезные свойства и противопоказания почти такие же, как и у свежих фруктов. Кроме того, отвар сушеных плодов унаби пьют при ангине, коклюше, бронхите, сухом кашле. Фрукт укрепляет сосуды, делая их более эластичными и полезен при различных болезнях сердца. Он способен помочь в стрессовых ситуациях избавить от депрессии, тревоги и бессонницы. Отварами унаби лечат воспалительные заболевания ротовой полости, включая стоматиты и гингивиты. Целители рекомендуют их от воспалений мочевого пузыря и почек. Чем еще полезен зизифус? Припарки, компрессы и мази из плодов унаби применяют при лечении гнойных ран и воспалений при экземах и других заболеваниях с поражением кожных покровов. Настои из семян зизифуса оказывают седативное действие. Их рекомендуют при неврозах, стрессах, депрессиях, бессоннице, неврастении и истерии.
их пьют и при тахикардии. Также эти отвары способны тонизировать пищеварение. Кору зизифуса заваривают при поносах. У листьев унаби выраженные отхаркивающее и гипотензивное действие. Их советуют заваривать при легочных заболеваниях и гипертонической болезни. Также, обладая антимикробным действием, отвар листьев зизифуса способен бороться с различными гнойными ранами и язвами. Его пьют при гастритах с повышенной и пониженной кислотностью. Зизифус или унаби известен вот уже более 4000 лет. Плоды зизифуса не раз упоминаются в текстах восточных целителей. Медики рекомендовали лечить унаби целый ряд заболеваний, от запоров до ангин и бронхитов. Известно, что зизифусом питались древние китайские монахи, плоды употребляли в пищу индийские отшельники. Сушеными китайскими финиками запасались путешественники, намеревавшиеся пересечь пустыню. Приготовление зизифуса было традиционным занятием для восточных хозяев. Ведь плоды очень быстро портились. Лишь изобретение холодильных установок, позволяющих поддержать температуру около 0 градусов С. Позволило сохранить эти фрукты свежими на протяжении целого месяца. Древесина унаби ценилась не меньше, чем плоды. Издревле было известно о его прочности. Известно, что в IV веке нашей эры, когда в Китае пытались изобрести первый вертолет, поворотные авиационные крылья его проектировали именно из древесины зизифуса. Дерево использовали не только для изготовления различных столярных и токарных поделок, но и в качестве дров, позволяющих поддерживать в очагах равную высокую температуру, необходимую для приготовления изысканных блюд.
без внимания не остались и ароматные цветы зизифуса. Считалось, что они способны привлекать девушек, и потому парни цепляли их на свою одежду. Не обошлась без цветов унаби и традиционная китайская свадебная церемония. Душистый зизифус ставят в спальне молодоженов, дабы пожелать им скорейшего рождения ребенка. До свидания. Наш следующий видео.